Доброго времени суток, дорогие рукодельницы! Я рада вас вновь видеть на своем канале. Сегодня мы с вами будем вязать прямо-таки полноценный ковер, по-другому я не могу его назвать. Для вязания можно использовать любые нитки, главное, чтобы они были плюс-минус одинаковые по толщине, любые цвета. Здесь я вот использовала больше белого и где-то заполняла несколько рядов разноцветными. Можно вязать каждый ряд разным, можно ряд из нескольких цветов. Тут, как говорится, уже насколько хватит вашей фантазии и пряжи. Вот так вот выглядит лицевая сторона. Посмотрите, какая она толстенькая получается. Коврик такой увесистый, и пряжи расходуется много, поэтому будьте к этому готовы. А вот так вот выглядит изнанка. То есть очень аккуратно и красиво. Коврик точно не будет ездить, даже не нуждается в дополнительной обработке с обратной стороны. И вяжется очень просто. Ну что ж, давайте меньше слов, больше дела, приступаем к нашему вязанию. Смотрите, в вязании нам также могут пригодиться два маркера, чтобы не потерять петельки по углам. Сейчас в процессе я все объясню. Начинаем вязание с цепочки из воздушных петель. Количество петель можете набирать любое, столько, сколько вам необходимо для ширины или же длины изделия, в зависимости от того, как вы вяжете горизонтальный узор или вертикальный. Первую петельку в данном случае лучше затянуть, и дальше набираем любое количество. Все остальные воздушные петли не затягивайте, чтобы было удобно и легко вязать дальше. Количество петель не принципиально. Давайте вот так вот на небольшой цепочке я сейчас покажу. Вот мы провязали, допустим, там 50, 60, сколько хотите петелек. И первый ряд мы всегда с вами будем вязать столбиками без накида. Всего у нас будет в работе 2 ряда. Так, первую петельку мы пропускаем, во вторую начинаем вязать. Провязываем первый столбик без накида и на него крепим маркер, чтобы в следующем ряду его не потерять. И теперь до конца ряда каждую петлю мы провязываем по столбику без накида. Тоже столбики не затягивайте, чтобы потом было легко вязать и узорчик был не затянутый. Все, доходим до конца ряда, провязываем вот последнюю петельку столбиком без накида, и на нее, на эту петельку, мы также крепим маркер. Первый ряд мы закончили, начинаем второй ряд. Провязываем 3 воздушные петли, поворачиваем вязание и находим наш первый столбик. И в него вяжем соединительную петлю за заднюю половинку петли. То есть вот у нас передняя половинка, вот задняя. Соединительную. 3 воздушные. И в следующую петельку точно так же за заднюю стеночку петли провязываем соединительную. 3 воздушные. За заднюю половинку соединительная. 3 воздушные. За заднюю половинку петельки соединительная. И вот по такому принципу мы с вами должны провязать до конца ряда. 3 воздушные, соединительная за заднюю половинку следующей петли. Первые ряды у вас будут скручиваться, будет очень неудобно вязать. Ну а когда уже вы провяжете там хотя бы 5-6 рядов, уже полотно будет выравниваться, будет, во-первых, виден узор, и уже будет легче намного вязать. Дошли мы с вами до конца ряда, и в последнюю петлю мы также за заднюю половинку провязываем соединительную. Вот у нас провязанных 2 ряда. Теперь они у нас дальше будут повторяться. То есть один ряд у нас будет столбики без накида, второй ряд будет вот такие вот, как сказать, арочки из 3 воздушных петель. Давайте провяжем. Следующий ряд мы начинаем с одной воздушной, как и все последующие столбики без накида, вернее ряды, там где будем вязать столбиками без накида. И смотрите, вот за счет того, что мы с вами оставили здесь маркер, мы уже точно вот эту петлю не пропустим, не перескочим вот сюда. Теперь снимаем маркер, мы видим уже эту петельку, да, куда мы должны сейчас провязать. И в эту петлю, вот в половинку, то есть сюда мы уже провязали в прошлом ряду,
Вот у нас теперь здесь осталась еще одна половинка. И вот сюда провязываем столбик без накида. И возвращаем маркер опять на место, чтобы потом эта же петля осталась на месте и никуда не убежала. И теперь до конца ряда, вот если посмотреть, у нас вот эти вот петли, их очень хорошо видно. Вот в каждую петлю мы должны провязать столбик без накида. Доходим с вами до конца ряда. И теперь смотрим. Вот видите, у нас еще осталась одна петля, и мы ее тоже уже не потеряем, потому что здесь у нас, вот он, есть маркер. Мы его снимаем, провязываем последнюю петельку столбиком без накида и возвращаем маркер на место. Вот мы с вами повторили первый ряд. Теперь начинаем повторять второй. Начинаем с 3 воздушных, как и в прошлый раз. Разворачиваем вязание. Находим, вот самая первая наша петля, там где у нас маркер, и за заднюю половинку соединительной присоединяемся. 3 воздушные, следующую петельку также за заднюю стеночку петли соединительной присоединяемся. 3 воздушные, следующую петельку за заднюю стеночку петли соединительной присоединяемся. И так вяжем до конца ряда. Дошли до конца ряда, и в конце ряда у нас вот здесь вот маркер, да, и мы за заднюю стеночку петли соединительно присоединяемся. Вот мы с вами повторили второй ряд. Теперь опять начинаем первый. Провязываем одну воздушную. И теперь вот в эту вот петельку, где у нас маркер, будем вязать. Снимаем маркер, мы уже так приметили, где у нас находится эта петля. Ее уже мы не потеряем. И вот в эту петельку провязываем столбик без накида. Маркер возвращаем на место. И поехали дальше вязать до конца ряда столбиками без накида. Точно так же, как вязали в предыдущих рядах. А после этого ряда будем вязать вот такой вот ряд с 3 воздушными и соединительными. Смотрите, по такому принципу вы можете провязать столько рядов, сколько вам необходимо. И вот сейчас, видите, вязание может быть как бы скручивается, непонятно вообще, что это за кракозябра получается, но в конечном счете, когда у вас больше рядов и изделие получается большое и объемное, коврик будет просто суперский. Он очень мягкий, очень теплый, такой увесистый и тяжеленький. И естественно, он уже не будет никуда у вас по полу убегать. Единственный минус то, что уходит достаточно много пряжи. Но если вы хотите использовать остатки, мне кажется, это вообще классный, идеальный вариант. На этом у меня сегодня все. Если вам понравилось данное видео, тогда ставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий и не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропускать мои дальнейшие мастер-классы. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока.